Всем привет, с вами Наталья Щербакова, и сегодня я хочу рассказать вам наверное, об одном из самых моих любимых продуктов от компании Дельстар, которая входит в объединенную компанию Faberlic. Это подушка «Здоровый сон» с наполнителем из гречневой лузги. Вот сейчас я вам покажу, как она представлена в каталоге. Постараюсь показать. Вот такая подушечка. И покажу, какая вот есть она у меня. Вот это лично моя подушечка, на которой я уже сплю 1,5 года. Вот так. Нужно вот так смоделировать ее. В общем, как хочешь, так и нужно ее смоделировать. Сейчас я вам зачитаю небольшую аннотацию, которая представлена в каталоге. Это подушка «Здоровый сон» из гречневой лузги способна принимать анатомическую форму головы человека. За счет этого шейные позвонки находятся в естественном положении, а мышцы шеи расслабляются и отдыхают. Исчезает одна из причин храпа и мигрени. Размер подушки 60 на 40 сантиметров, вес 2,4 килограмма. Да, когда приходит подушка, она запакована все, она действительно тяжелая. То я вам хочу сказать. Сейчас я вам расскажу, каких проблем мне удалось решить при помощи этой подушки моим домочадцам, так как теперь у меня на этой подушке спят все. И дети, и муж, и отец, и мама. Все у меня сейчас спят именно на этих подушках. Что первое, что мне хотелось бы сказать, так как я страдаю от шейного остеохондроза и плюс к тому еще астмой и аллергическим ринитом, для меня очень трудно для себя было подобрать подушку, на которой можно было бы хотя бы элементарно заснуть, не говоря уже о том, чтобы выспаться. Вот. Были перепробованы различные подушки, но это было все как-то что-то не то. Вот. Все равно какие-то проблемы оставались. Поэтому я все равно приобрела эту подушку. И что я вам хочу сказать? Да, первую ночь на этой подушке я долго не могла заснуть, потому что для меня она оказалась слишком твердой. Было такое какое-то необычное ощущение, когда гречка пересыпается. Это такой легкий шорох. Вот. Поэтому как-то что-то первый день, первую ночь на ней я не поняла эффекта. А также было в 3-ю и 4-ю ночь, пока, знаете, мне чисто просто мой спонсор подсказала отсыпать именно гречневой лузги из подушки и посмотреть, как будет удобно мне. Поэтому подушка имеет вот такую вот у нас застежку, поэтому прекрасно можно отобрать. Вот такая гречка у нас здесь, гречневая лузга, что мне кажется очень удобно, что можно отсыпать. И что я вам хочу сказать, из этой подушки, можно сказать, я 40% я отсыпала. И подобрала тот вариант, на котором именно мне удобно спать. У меня есть домочадцы мои, которые именно спят на таких вот жестких подушках. Мы ничего не отбирали. Поэтому плюс этой подушки в том, что ее полностью можно сфигурировать под себя. Что-то где-то отсыпать. Если что-то не понравилось, досыпать. Это делается очень элементарно, легко и просто. Что я вам хочу еще сказать. Так как из-за шейного остеохондроза меня утром мучили головные боли, и невозможно было повернуть голову ни влево, ни вправо, ни тем более нагнуть ее. Вся спина была такая вот, и шея, кажется, такая отечная. Вот. После того, как я отрегулировала подушку именно под свои нужды, так как мне было удобно, меня перестали мучить эти проблемы. Я не скажу, что у меня исчез шейный остеохондроз. Нет, он никуда не исчез, но
Эта подушка гораздо облегчила мне жизнь с этой проблемой. Он как бы больше меня, можно сказать, он не мучает. Остеохондроз он меня не мучает. Утром у меня нет головных болей, я прекрасно могу вращать головой. Вот. И что для меня тоже является немаловажным, я перестала задыхаться. Раньше, да, то химический запах какой-то от наполнителя, то еще что-то, что-то. За перьевые подушки я уже вообще молчу, потому что вот эти кусочки маленькие перьев, мне кажется, забивали мне весь нос. Поэтому, да, я очень часто просыпалась от того, что, мне кажется, я сейчас задохнусь. Сейчас этого нет. Подушка полностью гипоаллергенна. Вот, поэтому на ней могут спать даже маленьким детям. У меня дочке 3 годика, она прекрасно на ней спит, она очень довольна. Вот, и что еще вам хочу сказать. Тут в каталоге было написано, что она избавляет от храпа. И я не скажу, что при применении этой подушки храп у вас уйдет за один день. Нет, по крайней мере, у нас этого не случилось, и у моих знакомых тоже. Но храп проходит примерно через 3-4 дня после использования подушки. Человек действительно перестает храпеть. Вот. Мой папа давно страдал от храпа, а еще больше, мне кажется, страдали мы, так как мы все это слышали. Но на 6-й день использования подушки храп у него прошел, ему легче стало дышать, это действительно так. Вот. И поэтому мы за это очень ей благодарны, этой подушке. Вот. Мама моя страдала тоже от головных болей, сейчас их у нее нет. Использовали эту подушку и сейчас пользуется моя племянница, которая страдает от сколиоза. Сколиоз, опять-таки, тоже не думайте, что это какая-то как волшебная таблетка. Сколиоз он не прошел, они также мы проходим лечение, все. Но дело в том, что мы облегчили ребенку жизнь при помощи этой подушки. Если раньше она металась по всей кровати, чтобы найти нужное положение, чтобы спина не болела, вот. Сейчас у нас этой проблемы нет, у нее нормальный здоровый сон, вот, чему мы тоже очень благодарны этой подушке. Что еще хотелось бы сказать? У меня муж также страдал таким профессиональным, можно сказать, заболеванием. Он у меня работает шофером, поэтому сутки, находясь в сидении машин, на сидении в машине, давали свои результаты, как говорится, отрицательные. Очень болела спина, болела шея, очень приходилось туго, как говорится. Сейчас он прекрасно высыпается, он быстро засыпает. Вот, он расслабляется, когда ложится именно на эту подушку. И, как говорится, все прекрасно. За что еще хотелось бы поблагодарить именно подушечку, эту здоровый сон. Сейчас у нас стали действительно очень, очень жаркое лето. Поэтому, знаете, было очень утром неприятно, когда просыпаешься, и у тебя влажные волосы. И такое ощущение, как будто ты только что из душа. Вот. Поэтому очень часто, каждый день после сна приходилось мыть голову. Для меня это было как бы неприемлемо, неприятно. Вот. Сейчас при помощи этой подушки мы от этой проблемы избавились. Знаете, подушка и зимой, и летом, она не холодная, не горячая, она такой нейтральной температуры. В общем, как вот ты взял ее в руки, положил перед сном, такую ты, когда просыпаешься, она такой же и температурой остается. Вот, поэтому проблема вот потливости головы, это для нас уже абсолютно никакая не проблема. Вот. Что еще хотелось бы сказать? В чем еще мы применяли именно эту подушечку?
Я применяла эту подушку, и сейчас у меня на ней лежит моя бабушка. Она лежачий больной, так сказать, поэтому тот, кто с этим сталкивался, прекрасно знает, как тяжело таким больным на обычных подушках. Это затекает все тело, голова, они становятся очень не сами по себе раздражительные, а это еще больше добавляет раздражения. Поэтому вот после того, она уже год у меня спит на этой подушке, каждый день утром она мне говорит спасибо за то, что я ее ей приобрела. Вот. У нее нет такого отечности, понимаете, раньше мне приходилось каждые полчаса приходить, поворачивать ей там подушку или что-то и днем, и ночью. Вот. Сейчас более-менее у нас стал здоровый сон, она стала меньше раздражаться. Вот. У нас не появляются пролежни именно на участке, где на участке шеи, вот спины, куда попадает эта подушка. Вот. Поэтому я за это очень благодарна, и она тоже. Поэтому что я вам хочу сказать? Не отчаивайтесь, тот, кто действительно страдает от шейного остеохондроза, от каких-то проблем, связанных с позвоночником, а для тех, кто страдает от аллергических реакций на различные наполнительные, для тех, кто страдает от храпа, для тех, кто страдает от потливости головы, я вам очень всем рекомендую приобрести именно эту подушечку, не бояться отсыпать из нее там некоторое содержимое. Если для вас она покажется твердой, вы просто можете ее под себя отрегулировать. Есть люди, которые любят спать как бы в полусидячем положении. Конечно, она будет маловата, она не такая высокая. Вот. Но мы, например, применились на обычную подушку уложить эту. И все прекрасно, все хорошо. Эффект такой же. Он никуда не уходит, от этого не меняется. Вот. Поэтому очень-очень вам рекомендую приобрести эту подушку. Подробно я оставлю ссылочку в конце видео. Вы можете пройти по ней, посмотреть в моей статье более подробные. Вот, разбор ситуаций, именно связанных с этой подушкой. Что я вам хочу сказать? Здоровья вам, никогда не испытывать таких проблем, какие я перечислила. И будьте здоровы. Всем пока.